Добрый вечер. Микрофон. Другой микрофон. Так, Ваня, помогай. Немножко света, чтобы... Я коллега Прасковьи Ивановны и знаю ее совсем мало, но очень хорошо помню, что она несколько раз заходила в дискуссионно-поэтический клуб «Алый парус». И мы там с ней встречались. И мне так было приятно, поскольку я сама с Украины. И она говорит, а кто мне почитает Лесю Украину? Мне так было приятно, что она любит и помнит вот эту нашу украинскую поэтессу классика. И очень она любила произведение «Драму феерею» «Лесовая песня». Я теперь понимаю, почему, когда просмотрела вот то, что здесь рассказывали, и люди говорили, что Прасковья Ивановна, оказывается, очень любила природу. Поэтому я позволю себе почитать два отрывочка небольшие из произведения «Лесная песня». Ну, вы прекрасно знаете, что это история любви Мавки и Лукаша, которая закончилась трагически. Но Мавка, которая жила в лесу, она очень любила природу. Мне кажется, я думаю, что Прасковья Ивановна услышит, ведь мертвые они как живые. Спала и все. Зимою что же делать? Спит озеро, спит лес и спит тростник. Усни, скрипела верба в тишине, и сны сплетались белые ко мне. Сияли самоцветы по дубравам, стелились чудные цветы и травы, такие белые, а над землею кружились звезды тихим белым раем и падали. Кругом бело и чисто, и словно драгоценное маниста, все искрилось, блестело и сверкало, а я спала, так вольно в грудь дышала. И розовые думы прилетали, на белых снах узоры вышивали, и ткали грезы светлые, простые, спокойные, лазурно-золотые. Ну, и второй маленький отрывочек, когда уже Мавки нет, но она является Лукашу как привидение. О, не жалей мое тело, ясным огнем засветилось оно, чистым, сверкающим, словно вино, вольными искрами ввысь улетела. Примет родная земля, пепел мой легкий, и вместе с водою вербу взрастит материнской рукою, станет началом кончина моя. Тихими стежками люди станут весною ко мне приходить, радость и горе свою приносить, и отведать, и отвечать им душа моя будет. Встречу я всех, как родных, шелестом листьев и ласковой тенью, тихою песней, свирели весенней, теплой росою на ветках моих. А я расскажу им, сыграю все, что когда-то мой милый играл, все, что когда-то мне он доверял. Грезы в лесу собираю, милый, играю, умоляю.